будет тихим, откровенным, не то что шепотом, вовсе, без слов. Это не ностальгия, говорит балерина, просто нотка теплой грусти, без нее не сочинить яркую симфонию судьбы. Вот она в окружении своих лучших партий: Жизель, Джульетта, Кармен, время воспоминаний и больших планов. Я смотрю на свои этапы с гордостью и с честью, потому что было очень много пройдено, очень много сделано. Поэтому нет, я замечательно сейчас чувствую и в своем возрасте, и я оглядываюсь назад и смотрю вперед. А вот она, маленькая девочка, смотрит на мир огромными глазами, доверчивый, открытый взгляд. Но еще ребенком Диана Вишнева являет пример несокрушимой воли. Ее не сразу примут в Вагановское училище ввиду отсутствия данных, но потом еще студенткой заметят в Мариинском 13 сезонов. Она будет выступать в Американском театре балета, получит приз лучшей танцовщицы Европы, покорит Ла Скала и Метрополитен-опера. Я был свидетелем, когда переполненный Гранд-опера рукоплескал Диане на открытие гастролей Большого театра. Просто это не передать словами. Вот этот восторг зала, что они видят ее танец и могут поблагодарить за то, что они это видели. Но что значит быть суперзвездой балета? Блистать, покорять, очаровывать, никакой слабости, никаких слез. Быть ранимой перед публикой Прима не может, а вот ее альтер-эго вполне. Специально для спектакля художники театра Образцова создали куклу, так похожую на Диану. Два пути, жизненный и творческий, сошлись воедино. Хореограф Павел Глухов раскрывает биографию балерины ретроспективно, без надуманных историй, широкими мазками рисует яркие эпизоды, приоткрывая кулисы. Потому что, конечно же, Диана большой артист, и большую часть времени проходит на сцене, в репетиционных залах, но есть еще личная жизнь, о которой не все знают, и мне хотелось очень тонко провести это в спектакле. Без слов о самом сокровенном, о своей семье. В праздничный вечер на сцену вышел сын народной артистки Рудольф. Получит ли его театральный дебют продолжение, неизвестно, но этот подарок для мамы и публики удался. Я бы хотела работать совсем дорогим, но точно не партнером. Моя мама просто выбрала, чтобы я танцевала. Под звуки музыки сенсанса из темноты выходит другой лебедь. Это современная интерпретация хореографической пьесы. Смелая птица готова лететь к новым вершинам, и зритель точно знает, ей покорится любая высота. Екатерина Грициенко, Михаил Марков, Вячеслав Голубь. Вести, Петербург.